Марш дойлшу. خير ما شاء الله خير. Не обращайте внимания на пыльное состояние двора, так как здесь давно никто не жил. Ничего не Так, обращаем. чудилши. Куда что шо? Дикдах. Шудол чауда. Мукш ира. Вот. قصي بولش بول سات بيلش وошем техас, так он хухоло хожик дакой, вот я. Импровизированный мастерской якорсы. В Европе художник не считается как бы профессией, это как бы увлечение. Но на самом деле, конечно, человек, который посвящает себя служению искусству, это становится его и профессией, и судьбой. Стал я художником, как любой ребенок, в детстве любит рисовать на стенах, где угодно. Также я и рисовал. Но дело в том, что многие со временем оставляют это увлечение. Мне кажется, художниками все рождаются. Просто единицы только уносят эту профессию с собой на всю жизнь, если становятся художниками как бы. Поэтому я даже не помню, когда я осознал, что я стану художником, то есть я как бы с детского увлечения постепенно перешел в такое состояние, что я уже без творчества не могу. То есть это основная моя часть деятельности. А кем вас видели ваши родители? Отец мой, Тагир, он очень поддерживал мое увлечение, так как он сам был художником, непрофессиональным, так как его детство, подростковый период прошли в Казахстане, период депортации. И он не имел возможности, видимо, учиться, но он очень серьезно увлекался рисованием, и вот это все мне передалось, и он очень сильно поддерживал мое увлечение. А считал ли он вот это ваше увлечение, ну как, прагматично будем рассуждать, будет ли оно для вас прибыльным в жизни? Сможете ли вы зарабатывать этим ремеслом? Думаю, что об этом он не думал, и также я не думал, и по сей день, можно сказать, не думаю. То есть, если отбросить все, чем занимается человечество ради зарабатывания денег, то в чистом виде остается искусство, которое делается не ради денег. Ну, естественно, современные произведения искусства становятся очень ценными, баснословно ценными, поэтому и в целом, конечно, искусство само по себе – это удел богатых, высокообразованных людей. Вот примерно вот так я вижу. Но вы все равно при этом остаетесь бессеребренником. Да, да. Но это вот то состояние, вот, понятное только, наверное, художнику, когда можно стать бизнесменом, преуспевающим, но можно просто наслаждаться творчеством, радоваться той судьбой, которая тебе уготовлена Всевышним. И вот, ну, художники вот такие они, чуть-чуть, как бы. В детстве, вот, как ни странно, я очень много любил рисовать животных. И вот среди этих зверей, красивых, наших младших, как бы, братьев, был и волк. А рисовал я не просто там кому-то посвящал, а просто вот то, что мне нравилось, я всегда. То есть такого не было, вот я посвящаю этот рисунок тому-то.
То есть такого не было. Как-то рисовал все, что мне нравится, все, что, то есть, я считаю красивым, то я и рисовал. Но при этом у вас нету портретов, допустим, вашей семьи, да? Вы не рисовали портреты? Нет, я рисовал. Я рисовал очень много членов семьи и портреты матери, но не сохранились не все работы. Портрет братьев, сестры, портрет отца. Вот как раз таки вот перед нами этот портрет моего отца, который я писал в 17 лет. То есть рисовал я, конечно, и с натуры, и по фотографии, но в основном я рисовал с натуры. То есть как бы сажал модель и рисовал. Скажите, где прошла ваша юность, где вы учились? Я родился именно в этом городе, в Хасавюрте. В древнем чеченском городе, очень старый город, но хотя как город он обозначен не очень давно, но как населенный пункт он имеет, наверное, тысячелетий. Вот. И с детства же я, так как начал увлекаться рисованием, меня определили в детскую художественную школу. Она только открылась в городе Хасавюрте. И вот я учился в этой детской художественной школе, и в обычной среднеобразовательной школе я постоянно как бы увлекался рисованием для школы, делал всевозможные рисунки, стенгазеты и так далее. То есть мое детство, юность прошли в городе Хасавюрте. Я отсюда не выезжал никуда, только в селение, к бабушке, к дедушке. А вы сами родом с Хасавюрта, ваши предки? Мои предки, мой прадед Юша, он жил в Гачалк, есть такой населенный пункт, отсюда 10 километров в горы. Сейчас этот населенный пункт называется как-то по-другому, я даже не знаю, как он называется, но это временно, естественно. На территории Дагестана находится, да? Формально, да, это на территории Дагестана, но это древнечеченский населенный пункт. В этом же населенном пункте находится Газаргала, старинная крепость, это Хазарская крепость. Ну, там крепость не сохранилась, но вот руины, где находились, все это историки знают, археологи там где работали в свое время. То есть мой прадед жил в Гачалк, мы называем этот населенный пункт. Потом, спустя какое-то время, наши предки открыли новый населенный пункт, это Алтымызюрт. Он находится в 3 километрах от Хасавюрта, тоже в направлении по реке Ерексу, в горы. 13 семей открыли этот населенный пункт, а после депортации нас не пустили в эти населенные пункты, наших родителей, чеченцев, то есть, и как бы вот мы осели вот здесь. И что интересно, вот эта улица Мира, на которой вы находитесь, это была старая военная дорога, соединяющая крепость Грозная и крепость Внезапная, которая находилась в Хасавюрте. Это начало 19 века, то есть это очень старая улица. А кругом здесь были леса. Даже я помню, в детстве часть вот этого населенного пункта почти была лесистая. Но сейчас все это застроились, там люди строят очень активно. Вот. То есть я родом отсюда. А, конечно, в далеком прошлом мои предки, например, мой тейп, они входят в Тухум, Экки и Мелхи. В этих 2 Тухмах находится членом моего тейпа. Но это очень далекое, раннее средневековье, это уже для специалистов, для историков. После завершения среднеобразовательной школы, школа находится здесь недалеко, она называется имени Хампашина Радилова, 14-я школа. Я поехал учиться. Вначале я планировал поступить в Дагестанское художественное училище имени Джемала, это очень известное училище. Много чеченских художников в свое время учились там.
например, Шамурзаев Шамиль, Далдиакловоли, также Хасухана Анди, Далдиакловоли, они также учились, они первые выпускники этого училища. Но меня туда не приняли, мои документы не приняли, так как был какой-то новый закон, что принимают только после 8 класса, а я закончил 10 класс, и мне пришлось поехать дальше в город Избербаш, это 40 километров от Махачкалы, и поступить в Дагестанское художественное училище, педагогическое училище на факультет художника-педагога. И спустя год я перевелся все-таки в Махачкалинское художественное училище, но там тоже не получилось у меня до конца доучиться, так как возникли какие-то личные там проблемы. Я уехал, бросил это художественное училище в Ленинград. В тот период этот город назывался Ленинград. И в тот же год я поступил в Институт живописи, скульптуры и архитектуры имени Репина, то есть Академия художеств СССР. И в 90-м году завершил учебу в этом учебном заведении. И после этого я приехал по приглашению Министерства культуры Чеченской Республики в город Грозный. Министром культуры на тот период был Киндаров, Далдиакловоли, был очень внимательным человеком, очень поддерживал людей искусства. Вот. И моя творческая жизнь началась в городе Грозном. С 90-го года в 90-м я вступил в Союз художников СССР, в худфонд, и также я работал в драмтеатре имени Хампушина-Рудилова с Русланом Хакишевым, как художник-оформитель, художник по костюмам. А Султан, вот вы учились в Ленинграде, город наипрекраснейший. Что вас поразило в этом городе? Действительно, это была моя первая поездка в этот действительно прекрасный город, как ее называют, культурной столицей России. Я там действительно никого и не знал, и впервые оказавшись в этом городе, у меня был этюдник, были маленькие холсты, я начал писать этюды, это Петропавловская крепость, это канал Грибоедова. Все, что мне нравится, Исаакиевский собор, я просто писал. Несколько эскизов этюдов не сохранились, они здесь. Они сохранились, потому что я их оставил в Хасавюрте, они увез в Грозный. И, естественно, сразу же первым делом я поехал в Эрмитаж, Русский музей, то есть это был город, мечта для художников. Я очень активно начал копировать старых мастеров, в частности, в Эрмитаже. Я делал копии с Веласкеса, с Рембрандта, именно с оригиналов, и это очень сильно помогало мне. А чему учили вас ваши преподаватели? Ну вот, скажем, Ленинградский институт живописи, скульптуры и архитектуры имени Репина, Академия художеств, он отличается от других вузов тем, что этот институт заложен во времена расцвета царской империи Екатериной. Это период классицизма. И основываясь на базе мастеров позднего Ренессанса Тициана, Ренессанса Рафаэля, вот, создали эту школу. И практически, можно сказать, по сей день эта школа, она именно опирается на те традиции великих мастеров Ренессанса и позднего Ренессанса. И учили, естественно, меня в хорошей, доброй, сильной школе, именно школе изобразительного искусства. Имея такую школу, можно дальше заниматься сюрреализмом, гиперреализмом и абстракционизмом, но вот эта школа, она очень важна для художников. Тогда он свободнее работает во всех этих направлениях. А вот скажите, художники вот в своем творчестве, я не знаю, как это правильно сказать, на вашем языке подразделяются, может быть, кто-то портретист, кто-то пейзажист, кто-то пишет море, кто-то только здание. Вот ваше направление, вы что выбрали для себя? Факультет, который я закончил, то есть мастерская, мастерской этой руководил Андрей Андреевич Мыльников, народный художник СССР, это был великий мастер. Эта мастерская, она так и называлась, мастерская монументальной живописи. То есть это живопись, это изобразительное искусство, связанное с архитектурной средой, связанное непосредственно с архитектурой.
Это мозаика, это граффито, это витражи, это фрески. Но само направление, конечно, оно реалистическое. То есть, можно сказать, ну, я реалист. Иногда я пишу на заказ и сюрреалистические картины, работы, но в основном я предпочитаю реалистическую живопись. И так как нет сегодня больших таких монументальных заказов, все-таки городская среда, она сегодня другая, и больше как бы, люди радуются вот именно современными композитными материалами, и очень мало искусства в самой городской среде. Да. И поэтому... Как раз таки Ленинград подходил. То есть старые здания, вот это все, это ваше. Абсолютно, да, абсолютно, да. Сейчас Это, этих нету уже. к сожалению, да, сегодня как бы, да, сама эстетика вокруг нас, она сильно изменилась. Само отношение людей к архитектуре, и сама архитектура. А в вашем творчестве, вы говорите, что вы реалист, имело место быть выдумки? Выдумки, как... Что-то приукрасить? Естественно, естественно. То есть даже, скажем, самые вот такие драматические даже композиции, они выполняются средствами вот именно красоты, законами гармонии и красоты. Потому что невозможно некрасивыми элементами написать работу. Поэтому, естественно, в том, как вы задали вопрос, конечно, что-то приходится всегда приукрашивать, что-то там усиливать, что-то где-то утрировать. Естественно, это свобода, это те средства, которыми художник работает. В вашей жизни самая вот такая ваша любимая работа, вы считаете, самый вот грандиозный ваш труд, была ли такая? Да, действительно, вот я-то планировал и в дальнейшем развивать эту тему и писать грандиозные полотна исторические на эту тему, на эту трагическую тему, это депортация. Есть работа, которую я очень как бы дорожу, и, к сожалению, я не смог развить эту тему дальше. Я-то планировал и дальше развивать эту историческую тему, трагическую тему, это выселение чеченцев и ингушей с родной земли, где они жили веками. Это был большой удар для нашего этноса, для нашего культурного развития. Ну, так получилось, что я не смог дальше работать над этой темой. Ну, так как в нашей республике начались, значит, и боевые действия, и трагические события, связанные с войной. Вот. Это первое. А вторая, у меня так она получилась очень с экспромтом, спонтанно. Когда я приехал в город Грозный в 90-м году, руководство Чеченской Республики, на тот период это Чечено-Ингушская ССР, готовились к первому чеченскому съезду. Это 23-25 ноября 90-го года. И в Союзе художников, то есть в худфонде, был объявлен конкурс на разработку чеченской геральдики, герба, то есть символов. И вот я принял участие на этом конкурсе и сделал тот герб, который сегодня знают все. Это герб, который был с 94-го года, вернее, с 90-го года, то есть с волком. Это вторая моя работа, которая также очень, не только мне она нравится, она многим нравится. И многие почему-то вот ассоциируют эту работу именно с трагедией, с войной, хотя, когда я делал этот герб, руководителем Чечено-Ингушской ССР был Завгаев, и в 90-м году было государство СССР. И, кстати, это первый герб на территории Советского Союза. Не было гербов ни у одной республики, ни прибалтийских, ни среднеазиатских. Именно первый герб Чеченской Республики. И позже, под влиянием этого герба, появились гербы даже у некоторых республик Северного Кавказа,
если геральдист, специалист по гербам посмотрит, он находит и найдет, естественно, влияние, скажем. Этот герб оказал достаточно серьезное влияние, именно эстетическое влияние на многие гербы. А правда, что образ волка вы взяли из знаменитого мультфильма «Маугли», вожака стаи Акела? Нет, конечно, нет, потому что... Он похож на него. Ну да, волк, он как бы, если... Я скорее перед Академией художеств в Ленинграде стоят сфинксы, древнеегипетские. Стоят давно. Их привез Петр I с Египта. И вот моя идея была вот именно волк в таком покое, как сфинкс, хранящий память, дух памяти. Именно, ну, кто-то, конечно, где-то нашел сходство, может быть, и с мультфильмом «Маугли». Мультфильм – это мультфильм, а у меня все-таки больше я опирался на более древние вещи, это как сфинкс, древнеегипетский. Султан, как вы относитесь к тому, что ваше детище, первый герб Чеченской Республики, вот перехватили люди, которые, ну, их действия, их поступки вот так негативно отразились на нашей республике? Я уверен на все 100%, если бы вместо волка был бы какой-то другой символ, я не знаю, ну там элементарно какая-нибудь вышка нефтяная или там еще что-нибудь. В любом случае эта трагедия произошла бы, потому что существуют технологии войны. Если кто-то запускает маховик этой войны, независимо от герба, этот маховик начинает крутиться. Но так уж получилось, что именно на тот период мой герб оказался гербом. И у многих просто, кто не изучает историю, у них такое восприятие, у них вызывает именно ассоциация этот герб с войной. На самом деле там абсолютно в покое неагрессивный герб. Он очень такой, то, что орнамент, это как бы родовой столб, как бы древо жизни, на котором в покое находится этот символ, как бы сфинкс, хранящий память. Вот. Поэтому, а то, что позже началось, ну, мы же знаем, например, уже во второй половине 90-х годов уже были люди, которые уже говорили, что нужно отказаться от этого герба, так как это не соответствует каким-то канонам. Но уже когда началось вот это, ну, как если говорим, мракобесие, скажем, средневековое. То есть, а теперь есть люди, которые опять подхватили этот же герб, когда-то отказались, а теперь опять подхватили, потому что это очень узнаваемый символ, понимаете? И он нравится многим людям, там, нравится, не нравится, но он нравится своей, ну, как герб, скажем. При президенте России есть комитет по геральдике. Я сейчас не помню точно имена этих специалистов. Вот как раз они тоже давали в свое время профессиональную оценку именно этому гербу как специалисты. То есть он сделан как бы сознанием дела, то есть придерживаясь всех правил. Положительную оценку, да? Да, именно положительную оценку, да. Поэтому связывать это я бы не стал, и я думаю, что думающие люди также не связывают это с трагедией. Потому что, я говорю, технология войны, она совершенно работает по другим законам. Герб отдельно, а сепаратизм отдельно. Это разные. Конечно, абсолютно. Эту работу я написал в 1983 году. Называется она «Похороны». Вначале я ее назвал как бы «Похороны партизана» или «Абрека». То есть идея была вот, значит, как бы вот подрастающий с дедушкой у могилы отца. И что интересно, вот эта работа во время войны пропала. Потом позже мои друзья из селения Гойты сообщили, что найдена работа, якобы моя. Очень плохо просматривалась подпись моя. И когда я приехал в Ойты, действительно,
я нашел эту работу. Она была в ужасном состоянии, там несколько отверстий, без подрамника, в рулоне. Я ее привез в Хасавюрт, я полностью отреставрировал, очистил. И вот сейчас, как вы видите, она уже в таком состоянии выставочном. А Султан, откуда она пропала? Из музея или из вашей С мастерской, я думаю, да. Да. Я не помню, или на квартире, или в мастерской, где она находилась. А? А, Султан, а как объяснили вот эти люди, у которых была эта картина, как она к ним попала? ну, как она к ним попала, я не стал выяснять. Ну, как обычно попадают такие вещи, ну, как их называют. Ну, есть такое слово, ну, как во время любой войны находятся такие люди, которые уносят все, что им нравится. Но они отдали вам ее с удовольствием. Да, так как, да, там были ребята, которые меня хорошо знают среди них, и они, прочитав мою фамилию, просто в то время не было телефона, они просто прислали человека, и в то время еще небезопасно было ездить в Ойты, это был период. Точно так же вот недавно со мной вышли на связь ребята с России, тоже они говорят, что вроде бы у них две мои работы, ну, пока они фотографии мне еще не скинули. Если кто-то вдруг найдет мои работы и заявит желание вернуть, то я готов компенсировать им какие-то там какую-то сумму, даже если или взамен другую работу дать, потому что все, что я написал тогда, оно мне дорого, так как их не осталось практически. А то, что сегодня я буду писать, пишу, оно современное, оно такое же дорогое, но то есть именно мне тот отрезок жизни, который как бы отнят, он очень дорог. Вот поэтому таким образом она попала ко мне, в частности, эта работа. Я надеюсь, в дальнейшем другие работы, если вдруг сохранились они, конечно. Хотел бы очень увидеть портрет Зелимхана, который не сохранился. Может, он тоже где-то находится. Сохранится. Да. Ну, будем надеяться. Да, да. В частных каких-то коллекциях, может быть. Расскажите еще о других ваших работах, которые здесь. Это знаменитая гора Казбек. Это вид с Грузии. То есть это такой тоже где-то собирательный образ. Эту работу я написал, да. Ага. Эту работу я написал, находясь в Европе, как бы она, как бы ностальгия, что ли, по Кавказу. А Казбек, Эльбрус, это как бы центр Кавказа, тем более ясную погоду. С Чечни просматривается Казбек, очень красиво. Султан, напрашивается вопрос. Я вижу, что ваши старые работы, там вот сгущение темных красок, а ваши новые работы вот такие светлые, практически вот жемчужные краски. Почему это состояние души? Да, возможно. Ну и да, и тема, потому что другими красками написать горы невозможно. Тем более вообще пейзаж сам по себе это восторг, это импрессионизм, да, как по-французски импрессионное, первое впечатление, откуда пошло направление импрессионизм. То есть именно вот это первое впечатление, восторг, он как бы передается, видимо, такими красками. А вот исторические сюжеты, тем более вот как... все-таки притягивает темные, да, краски. там все-таки, тем более на тот период я очень сильно увлекался художниками позднего Ренессанса. Это Тициан, Веронезе, Тинторетто, вот, с их композициями. И они как бы вот увлечение такими красками. Такой... Немного наивный вопрос. Вообще, кого вы считаете своим таким самым любимым художником? Вот у художников, в частности, у меня бывает период, когда ты увлекаешься каким-то художником. Там, какой-то период сильно я увлекался Леонардо да Винчи, Рафаэль, Боттичелли. А вот последний период, может, потому что я нахожусь очень близко к Голландии, к Амстердаму, очень сильно люблю, уважаю не то слово, ну как увлекаюсь творчеством Рембрандта, Вермеера, Франца Хальса. То есть мне очень близки эти художники. Был период, когда я, в частности, в Ленинграде копировал Веласкеса,
Эль Греко, это испанская живопись 17 века. А из русских художников? Из русских с детства был моим любимым художником Васнецов. Я даже несколько раз копировал его. Одну работу мы копировали с моим отцом. То есть отец копировал и показывал, как нужно копировать старых мастеров. И вот эта работа тоже, она сохранилась. Именно от «Витязь на распутье». А так я копировал «Трех богатырей», копировал «Аленушку». Это все Васнецов. А из пейзажистов это, естественно, Шишкин, Левитан, с его тонким чутьем. Вот. Разный период, разными художниками, также и российскими, русскими. Шишкин, это по-моему, художники-передвижники, да? Да, это период передвижников, это пейзажист известный. Ага, вон эта работа, да? Я ее потом сниму. Ага. Пойдем дальше. Эту композицию я назвал «С родной земли». Начал я эту работу, в принципе, можно сказать, сначала где-то первая моя работа была в 1982 году исполнена, а позже вот к этой композиции я пришел где-то в 1987. Это один из вариантов, скажем. Было несколько композиций на эту же тему. Одна работа находилась в музее имени Петра Захарова, она не сохранилась. Вот. То есть это как бы подготовительный эскиз к той большой работе, которую я написал, как и дипломную работу в Ленинграде. Она находится в научно-исследовательском музее Ленинграда, то есть научно-исследовательский музей Академии художеств. Я думаю, может быть, когда-нибудь, если будет моя персональная выставка в Грозном, привезти ее. Мне кажется, они дадут такое разрешение на вывоз на какой-то период эту работу. Или же я ее повторю в том же размере. Вот. А идея была, то есть, как бы посадить зрителя в вагон, вот именно взять такой горизонт, как бы тот зритель. Это ощущается на той большой композиции хорошо, когда зритель как бы находится вот на уровне. Эффект присутствия, да? Да, да. И вот прежде чем написать эту работу, я специально сделал маленький вагон, макет, скажем, с дверьми, с замком, с окном. Я специально посещал музей железнодорожных войск в Ленинграде, изучал именно вагоны этого типа. Потому что сегодня на вокзале таких вагонов уже нет, это старого образца вагоны. И идея, вот, как бы вот этот пустой проем, и вот эти уходящие столбы, они как бы символизируют или ассоциируют гробы, надгробные кресты, смерть, и это бесконечная судьба людей в этой пустоте. И вот это свинцовое, как бы вот это тяжелое небо, оно также, мне кажется, как гильотина спускающаяся. То есть там много символов, вот эта пустая люлька. Самая болезненная вот эта картинка, для меня вот эта люлька, вот даже на старых кадрах военных, когда ты видишь вот сломанную люльку и лежащую рядом куколку маленькую, либо бутылочку, это настолько вот страшная картина, это очень страшные образы трагедии этих женщин, матерей. Абсолютно. Людей, едущих в неизвестность. А вот слева вот, изображен человек, который либо болеет, либо умирает. Вот это вот что-то слева. Да, это кто как воспринимает, а это, то есть, как бы жизнь и смерть, скажем, младенец и мертвый, пустая люлька, опрокинутый пустой кувшин без воды. Все это работает на этот образ. И равнодушие вот этих холодных исполнителей, которые мы наблюдали, которые рассказывают про. То есть, ну, как бы, это очень долго я работал над этими композициями, все искал. И вот, сделав этот макет, я сажал туда фигурки. Он был небольшого размера, метр, где-то метр 20. Маленькие фигурки сажал в эту среду, освещал их
противоположной стороны. Этим методом пользовались художники позднего Ренессанса, итальянцы. Поэтому все, что я делаю, я стараюсь делать профессионально и опираясь на великие традиции. Потому что для меня все, что имеет традиции, это все подлинно, оно должно опираться на традиции. Точно так же естественное искусство. И вот это, чтобы правильно свет направить. Ну вот как работал вот я над этой композицией долго. Вот. Давайте покажем ваши картины за вами. Картина пострадала, да? Да, она... с Грозного? Нет, ее не было в Грозном, она пострадала от условий. Видимо, пока меня не было дома, где-то она, видимо, в сарае лежала, под дождем, возможно, и грунт начал разрушаться. А грунт, как мы знаем, традиционно он делается на рыбьем клее или на костном рыбе. Это старый, опять-таки, метод старых мастеров. И от влаги он начинает разрушаться. И вот, когда разрушается грунт, естественно, вместе с грунтом разрушается красочный слой. Также вот, тут очень много кракелюра, который не должно было быть. Ну, я ее собираюсь отреставрировать. Да. Если ее отреставрировать, там появятся очень интересные цвета. Там сейчас все пока покрыто налетом времени, сыростью. А вот за вами картина. Эту работу я написал в 1987 году. Я ее назвал «Горцы». Но в центре мы узнаем шейха Мансура. Центральная фигура. А в белом тюрбане это шейх Да, Мансур. да, это шейх Мансур, первый имам Кавказа. Выполнил я ее как бы вот в стиле древнегреческой скульптуры, барельефа. То есть вереница всадников. Но у вас очень хорошо получаются лошади. Очень хорошо. Да, долго я изучал. Какая мощь вот в этом скакуне. Кстати, один из самых сложных. Да, совершенно верно, да. У нас в Институте живописи, скульптуры, архитектуры имени Репина находился скелет коня. Настоящий, огромный скелет. У нас был специальный класс по анатомии. Также мы изучали анатомию человека. И вот этот скелет я очень досконально изучал. Рисовал я, изучал. И художников, которые умеют писать коней, не так много. То есть нужно специализироваться на этом. Из баталистов наших отечественных это был Эль Греко, Франция. Да, Эль Греко последний. Потом Рубо, как мы знаем, великолепно писал коней. Перспективный, талантливый художник. С какими мечтами вы приехали в Грозный? Какие у вас были планы? И что помешало вот реализации этих планов? Знаете, действительно, я приехал в Грозный не с пустыми руками. Я, во-первых, привез все свои произведения, работы, которые я писал 6 лет в Ленинграде, в стенах Академии художеств. Также я привез в нескольких больших ящиках смальту. Смальта – это для мозаики. Их отливают только в 2 городах мира. Это в Риме и в Ленинграде. Это для мозаики. Это вечный материал, например, римские мозаики, которые по сей день находят, раскапывают. Это выполнено в основном из смальты. Конечно, я мечтал, используя эти материалы, создавать какие-то монументальные мозаичные панно, какие-то композиции исторические. Также я мечтал заняться витражами. Также привез несколько станков в Грозный, чтобы наладить это именно производство витражей. Витраж – это с древнелатинского переводится «оконное стекло». Ну, это произведение искусства. Очень активно в свое время этим видом искусства занимались и в ранней готике в Европе, также исламской культуры, Османской империи. Вот. И мечты и идеи были грандиозные, скажем так. Но
как бы все это неожиданно. Да, неожиданно как-то. Также я активно принимал участие, скажем, был такой детский журнал «Стел Ад». Кто-то помнит, это по Первомайской был офис. Там я иллюстрировал несколько номеров. Также я иллюстрировал книги Мусы Ахмадова. Вот я и также несколько исторических книг. Это про шейха Мансура, про Байсунгура. То есть как бы вот занимался полнокровным творчеством Чеченской Республики. Было понимание, и очень многие поддерживали меня. И команда наша в Союзе художников была очень интересная. Были очень творческие ребята. А вот я вижу, что вопросы истории вас больше вот, в вашем творчестве привлекают, нежели современность. Даже некоторые художники, чтобы обеспечить свое будущее, занимаются только портретами высоких начальников. У вас, я вижу, вот совершенно другое отношение к действительности, и основной акцент вы делаете на историю народа. Почему? Почему вы не создали себя как современного художника, делающего свое имя на создании портретов нужных людей, а вы наоборот? Вы ушли в историю, вы ушли в трагедию своего народа и сделали свое имя просто вот на этой теме, на этой трагической теме. Да, действительно, так получилось, что, скажем, тот период, когда я впервые пытался выставить работу, связанную с выселением, это был 81 год, и меня поругали даже, и работу не пропустили, она находится здесь у меня, отдельно можем поговорить. Ну и вот я даже не знаю, ну как бы, то есть действительно существует такой ход, конъюнктурный ход, когда делаются конъюнктурные вещи, но это не всегда высокое искусство. Все-таки высокое искусство, оно идет из глубины сердца, иногда из глубины веков, может быть, и оно очень национальное должно быть. В хорошем смысле слова, именно национальное, нельзя бояться этого слова, только через национальное искусство, через даже какой-то степени, даже, может быть, и национализм, в хорошем смысле этого слова, можно поднять какие-то мировые проблемы. А просто конъюнктурно подражать каким-то модным направлениям или каким-то там, на тот период очень модно было, ну, эта тема БАМ, например, Байкало-Амурская магистраль, какие-то там другие исторические темы, связанные с Отечественной войной. Вот. То есть очень модно было писать портреты нефтяников, доярок, понимаете, вот передовиков социалистического труда. Ну, как-то меня это не интересовало. А я, наоборот, как бы углубился и вот начал изучать образ Абрека Зелимхана. На тот период не было ни одного портрета, изображения Абрека Зелимхана. И позже я в музее нашел фотографию, где покоится погибший Абрек Зелимхан в окружении той горской милиции, которая принимала участие в поимке, как бы в убийстве этого героя. Это знаменитая фотография, где он лежит? Да, да. Ага. И еще была какая-то фотография, ретушированная старая. И вот основываясь, опираясь на эти фотографии, я написал портрет позже Абрека Зелимхана. Он находится здесь, правда, здесь фотография черно-белая, так как сам оригинал, портрет утерян. Безвозвратно, скорее всего, так как работа находилась в музее краеведения. Вот. И прежде чем приобрести директора музея, ее звали Зоя, она живет в Москве. А фамилию помните? Фамилию сейчас не вспомню, ну я попозже дам точно. Было бы ее найти. Да, она сейчас живет в Москве. Вы общаетесь, да? Да, нет, я с ней не общаюсь, я общаюсь с ее родственником, это знаменитый специалист по кавказскому оружию, Иса Асхабов. Она приходится ему, по-моему, тетей, насколько я помню. Она с Атагова.
И вот прежде чем приобрести этот портрет, они пригласили в музей дочерей Зелимханова. Это Медни и Анисат. На тот период они были живы, да. И когда они увидели этот портрет, они, как мне передавали позже Зоя, они были в восторге и захотели встретиться с авторами этого портрета. И позже, когда я приехал на каникулы в Грозный, мне в музее вот сообщили эту приятную новость, что меня приглашают в гости дочери Зелимханова. И вот я был в гостях у дочери Зелимхана, я по сей день с гордостью вспоминаю и говорю, что я ел чепелгш, приготовленный дочерьми Зелимханова. Это было введено. И один портрет, прямо с натуры, прямо с разрешения, я написал портрет. Не написал, а именно графический портрет, он тоже сохранился. Он есть у меня. Одну из дочерей, да, я нарисовал. А много ваших картин в то время было выставлено в музее? В музее изобразительного искусства имени Петра Захарова было, насколько я помню, точно сейчас даже боюсь, но где-то это приобретенные работы, они не всегда были в экспозиции, но это были работы музея. Ну, насколько я помню, где-то работ 10 или 12, что такое. Первую работу они приобрели, это был автопортрет, написан на Махачкале. Он был очень маленького размера и в стиле голландских мастеров. Игра света и тени. Вот позже они приобрели несколько работ, связанных с образом Зелимхана. На тот период директором музея был Арби Усманов. Он по сей день очень активно занимается развитием всего нашего национального. Я не помню, в какой он должности, но он, часто я его, когда бываю в Грозном, вижу. Очень приятно мне видеть этого мудрого интеллектуала. Вот. Вы приехали в Грозный, чужой как бы для вас город, в котором вы не жили. Как вы обустроили свою жизнь там? Где вы жили? В первый период я снимал квартиру в 6-м микрорайоне. В высотках девятиэтажки там были. Они по сей день стоят, 9 девятиэтажек. Это была последняя застройка вот именно в микрорайоне. Прописан я был по улице Деловой. Там обычно это была как бы вот гостиница или общежитие Министерства культуры. Ну и сейчас стоит. Да, по-моему, номер 29, не помню сейчас, да, какой-то номер. Ну и паспорт по сей день я храню, этот старый советский паспорт, где вот у меня стоит прописка по улице Деловой. Вот. А позже меня пригласили, вообще меня в Англию пригласили еще в 89 году. Вас пригласили в Англию? Да, в Кильский Королевский университет. На тот период, когда в России как бы была перестройка, очень часто вот такие головные вузы приезжали специалисты, там, галеристы, люди с европейских стран. И вот, в частности, по каким-то контактам они увидели мои работы и очень заинтересовались моими работами. Я получил приглашение, но поехать возможность у меня появилась только в 90-м году. Это вот в декабре, где-то я уехал в Англию. И где-то полгода я работал в этом университете, я провел несколько выставок, потом также я проводил мастер-классы в академии. А позже у меня было еще несколько выставок в Лондоне, в Альберти галерее, на Бонн-стрит. Потом меня пригласили в Эксетерский университет для написания портрета президента Дэвида. У них в традиции каждый уходящий президент оставляет в этом университете. Это очень старый университет, некоторые насчитывают по 500 лет, знаете. И у них целая галерея старых портретов. Большая ответственность написать. Да, и вот этот портрет по сей день находится в Эксетерском университете, естественно, да. Вот было бы интересно. Вот. И И позже у меня появилась возможность приобрести квартиру в Грозном. Я приобрел квартиру по улице Коммунистическая, дом 10, квартира 12. Сейчас эта улица, насколько я помню, улица Кишиева.
может быть, ошибаюсь. Квартира находилась на перекрестке, это улица Пушкинская и Коммунистическая. Вот. И я часто выезжал в горы с ребятами на пленер. Также, значит, работал в театре имени Хампушина Рудилова с Русланом Хакишевым. Участвовал в оформлении постановки по песне Гарсия Лорка «Кровавая свадьба». Также помню, Знаменитый спектакль. да, также помню, вот, «Бунт невесток» оформлял. То есть это была очень интересная работа. И, кстати, вот в кабинете у Руслана Хакишева на тот период висел портрет Хампушина Рудилова, моя работа, она тоже утеряна. Она была написана, ну вот я как бы вот помню воспоминания одного его товарища, который вспоминал, что он по-детски любил даже в затишье носить каску. И вот я его изобразил в каске. Такого портрета, конечно, не было. Он же был совсем молодым, ему 17 лет было, когда он уходил на фронт. Этот портрет тоже не сохранился. Но где-то у меня есть черно-белая фотография, я ее тоже повторю, если получится. Тем более в этом году, по-моему, будут отмечать юбилей, столетие Хампушина Рудилова. Начались военные действия, да, в республике. Очень много работ. Наверное, практически все, да, которые были в Грозном, находились, ваши работы утеряны. Это тяжело для вас, вот эта утрата? Да, естественно. Часть работ основная была в моей мастерской. Это по улице Партизанская, в худфонде мне выделили мастерскую. Она была на втором этаже, очень красивая, светлая мастерская, с паркетным старым полом, помню. И все мои работы находились там. И часть работ, как я уже говорил, находились в музее. И часть работ и большая библиотека находилась у меня на квартире по улице Коммунистическая, 10, квартира 12, на третьем этаже. Все это, конечно, безвозвратно утеряно. Утеряно. А дом сохранился ваш? Квартира восстановлена? После первой войны, в 96 году, я ее восстановил. Там не были такие сильные разрушения, как после второй. Я ее восстановил, и там жили мои друзья, также кто работал в Грозном, в правительстве. Вот. Я там, когда приезжал, останавливался у себя на квартире. А вот после Второй войны он был сильно разрушен, и вот верхние 2 этажа, 5-этажный дом был кирпичный, верхние 2 этажа были удалены, и в этом здании находился ЖКК Ленинского района. А в моей квартире именно находились комнаты Ламзанчо для молитвы. Я также заходил туда. И они не захотели вам вернуть вашу жилплощадь? Если честно, вот когда там я увидел Ламзанчо, я даже не стал поднимать эту тему. Мне даже как-то стало приятно, что в этом моей квартире вот, молятся. Ну, какой-то покой там был, какой-то. А позже я узнал и увидел, что этот дом сносят. Я подходил туда, увидел эти руины, было очень неприятно на это смотреть. И позже, видимо, уже кто-то инвестирует в эту площадь. Там строятся многоэтажные Да. дома? Там строят 3, вот как раз Назарбаевский дом снесли, там строят. И вот буквально 3 дома на этом участке, не на этом, а рядом они строят в одном стиле. Я думаю, что это очень интересный проект. Они напоминают, как я понял, наши оборонительные башни, потому что они идут таким конусом вверх. Вот. И сейчас там строят квартиры новые. Ну, вы имеете право хотя бы на квартиру в этом доме. Я надеюсь, Если что... честно. Да, действительно, я надеюсь, что все-таки я верю в справедливость и надеюсь, что... Вы хотите вернуться в Грозный? Да, потому что я иногда приезжаю в Грозный, останавливаюсь иногда у друзей. Бывало, несколько раз в гостинице останавливался. А когда я приезжаю на машине, было несколько раз и в машине у себя ночевал.
То есть я надеюсь, что в любом случае вернут эту квартиру, ну или восстановить. Я верю в справедливость. Нам свойственно верить, хотя жизнь намного суровее, чем мы предполагаем. Непредсказуемо. И холодная, да. Султан, как вы приняли решение уехать за границу? Это была вынужденная мера? Вы же могли жить здесь, в Хасавюрте, вернуться сюда? Вот после Первой войны мы как бы вот восстанавливали Грозный, активно работали и художники, и Союз художников. И на тот период, и сейчас у нас председатель мудрый человек, это Вахов Нурсултанов. Но уже когда началась Вторая война, она как бы, то есть я уже как бы принял решение окончательно. Не окончательно, но у меня не было возможности творить, работать. И вообще был внутренний как бы такой некий кризис, скажем. Да. Вот. И я как бы решил поменять обстановку, подумать, осмыслить. И как бы, ну, находясь там, я не считаю, что я находился далеко от родины, потому что все-таки это европейская часть, так же, как Чеченская республика, это европейская часть континента. И мы европейцы, и наша культура, и наш быт, это все связано с европейской культурой, это нам близко. И поэтому я также там продолжал писать работы на национальные темы. Также, находясь в Европе, я работал как художник по костюмам недавно по пьесе Мусы Ахмадова. Это «Высший гор» Лемон Шеллака. Очень красивая драматическая пьеса. Вот я находил «Высший гор». Да, в театре Хампушина Рудилова. Да. И находясь там, онлайн я делал эскизы, и вот эта постановка несколько раз занимала крупные призовые места на всероссийских конкурсах. Впервые была премьера в Академическом молодежном театре Москвы. То есть всем она очень нравится, и я сам недавно присутствовал, смотрел вживую. До этого я видел только запись, но вживую это очень действительно трогает сильно. И вообще, конечно, Муса Ахмадов – это гениальный драматург, поэт, очень талантливый. И главное, мы с ним очень близкие друзья, давно дружим, где-то с 80-х годов. Султан, вот вы рисуете образы людей. Откуда вы берете эти образы? Они существуют, эти люди, в жизни, либо вы придумываете их? Такое. Да, возможно. Часто такое бывает. Скажем, вот, работая над этой композицией «Выселение», я эту старушку рисовал, это была моя соседка, с нее портрет рисовал. Не буквально копия, а именно интерпретируя, но основываясь на ее образе. Также вот «Стоящие мальчики» – это один из моих друзей, позировал мне в шинели. То есть, конечно, образы я беру из жизни, но бывают собирательные образы. То есть, как бы вот что-то собирательное. На примере вашего Зелимхана, да? Да, вот ранний портрет Зелимхана, он собирательный, то, что мы видим на этом полотне. А позже, когда уже появились эти фотографии, уже основываясь на этих фотографиях, я уже изучая полностью антропологию, профиль, фас, уже написал тот портрет, который очень понравился дочерям Зелимхана. Султан, вот здесь то, что мы видим, картины, это те, что сохранились, да? Здесь нет новых ваших работ сейчас? Здесь новая работа, вот то, что мы вот видим на мольберте, «Странник». Вот это ваша новая Да. работа за вашими Да. плечами? Ага. Она недавно, несколько лет назад я писал «Путник» или «Странник», или «Одинокий путник», как угодно можно назвать. То есть человек в окружении этой бездны, окружении этих величих гор, это величие и беспомощность иногда человека, который оказывается вот в горах, он знает, насколько велика природа и насколько беспомощный иногда человек в окружении этой среды. Вот такая идея была у меня.
похвалим. Этих красок, желтых, оранжевых. Столько таких вот работ было. Хамел, что ли? Чинхо. Дишни. Это Хампашин Рудилов. Да, Надо это же позже. о нем рассказать. Цензура, реакция, кровь на кровь. Потом тоже с Горано пришли, там заставили закрасить. Ну там, может быть, не стоило. Кровавый. Это одна из моих ранних композиций, посвященная Хампаше Нурудилову. Писал я в 14-летнем возрасте. Вот эта картина написана в 14 лет. Да. Вам, по-моему, нечему было учиться уже дальше. Вот именно это тот период, когда я начал изучать технику масляной живописи. Именно в этот период. И вот как я представлял вот его последний бой. То есть, и позже, вот, используя этот эскиз, я писал на стене в актовом зале 14-й школы большую роспись. Но позже с Горано посчитали, что это чересчур драматичная композиция для актового зала, и удалили мы. Вот. Это одна из таких ранних работ, в котором чудо сохранилось. Чудом вот. Это одна из моих ранних работ, опять-таки связанная с выселением. Старая мечеть. Это 81 год. Естественно, такую композицию с вагоном я не мог бы выставить. И у меня была идея показать эту композицию в Грозном. Я ее принес на выставком. На тот период заседал выставком. Это был специально, значит, как бы цензура. То есть они решали, что будет на выставке. И вот, естественно, эту работу не пропустили, и меня опять-таки сделали замечание, на что он намекает, что он считает нас глупцами, какую тему он поднимает. А идея была просто вот опустевший аул. Я вот примерно представил аул весной в 1944 году, как он мог выглядеть. А это конкретно аул, где жили мои предки, мой дедушка в частности. Вот, и поэтому я ее просто назвал «Старая мечеть» или «Опустевший аул». И это одна из моих первых работ на эту драматическую тему. 81 год. Это один из моих ранних автопортретов. То есть он как бы в мастерской, этюдником. Мое увлечение художниками раннего Ренессанса, в частности, Боттичелли. Это вам сколько лет там? Здесь мне 19 лет. А вы себя рисуете с зеркала? Да, Да, зеркало. да, часто я брал зеркало элементарно. Это никого не нужно упрашивать, позировать элементарно. Это, поэтому многие художники так и раньше писали. Эту работу, значит, видели раньше. Это «Одинокий путник». То есть маленький антураж человеческой фигуры в окружении этих великих, вечных скал. Идея была просто показать, насколько ничтожен человек в окружении этой вечной природы. Это портрет моего отца. Написан он в 1978 году. В тот период я очень увлекался арабской каллиграфией. Вот я часто подписывал работы на арабском языке. Сейчас я, конечно, этого не делаю. Ишая Султан ибн Тахир. И написал я ее в стиле, опять-таки, итальянских мастеров, как бы вот, она напоминает какую-то, может, музейную работу. Эти работы просто чудом сохранились, так как они были в разных местах в городе Хасавюрт, у родственников, у друзей. А сейчас я их как бы собрал специально для нашей встречи. Это более поздняя работа. Она
она называется тушоли. У нас удут, да, это удут у нас раньше называли тушоли котом. Ну, позже мы начали называть тоже удут, тут. Вот это, мы знаем, это было как бы богиня. Доды называли тушоли Котом, да, раньше. я слышала. Тушоли котом. То есть это как бы вестник от богини плодородия. Обычно знали, что если появился вот тут, значит, пора начать посевные. То есть это все было взаимосвязано так. Не пользовались календарем, а нам сообщали, прилетали, тушили котом и сообщали, чем надо заниматься. Вот, возьмем эту работу. Да. Да, я ее назвал просто «Праздник». Это тоже ранняя моя работа. Это 87-й год. Она написана не маслом, это темперными красками. Это краски на яичном желтке. Это как те краски, которые писали в свое время иконы. Это на водяной основе. На водной основе. А идея была праздник, но если внимательно посмотреть, у всех грустные лица, грустные взгляды. То есть это все-таки, наверное, связано опять-таки с выселением. И вот мне кажется, когда люди возвращались в свои, вот мы узнаем типичные предгорные наши домики с черепичной покрытием, то есть это была идея вот, представить вот, возвращение 59-й, 57-е года. То есть такой праздник, но с грустью. Как бы. Султан Тагирович, а когда у вас будут светлые, радостные образы? Ну, да. Вы всегда Да. грусть показываете. Но, к сожалению, пока, да, так получается, что у меня почему-то всегда грустный Неужели в образ. нашей Да. жизни нет места радости и счастью? Ну, я думаю, что будет. Будет время. Я думаю, что эта работа, это назвал я осень или тишина. То есть здесь окружение вот этой красоты, этих красок, этой тишины и гибель человека, выстрел. Султан Тагирович, почему вы показали, вот, можно сказать, междоусобицу? То есть горец убивает горца. Почему вот такая задумка была? Ну, скорее, да. Ну, тут убийцы не видно, потому что он отстреливается. Это как бы его... А, стреляет не он, да? Не он как бы отстреливается, они, видимо, как бы вместе. Ну, такая, как... Да, здесь, конечно, да. Ну, сама идея была вот восточная миниатюра. Вот. Это, опять-таки, материал не масло, а именно темперные краски. Сегодня эти краски называют акриловыми, это на водной основе. Ну, темпера – это более старая техника. Темперные краски, они имеют свою прелесть, свой блеск, свои возможности. Это более поздняя работа, я буквально ее завершил недавно. Это знаменитый Абдул-Азиз Шаптукаев. Родился он в 1838 году и умер в 1914. Это шейх Шаптукаев, которого выслали, как я помню. Да. Высылали его в Сибирь Совершенно верно. за преступление Абрека Зелимхана, если Да, не его ошибаюсь. обвинили за сотрудничество с Абреком, да, с Зелимханом. В народе его Докку-шейх называют. Это, используя вот старую фотографию, я нарисовал этот портрет графический, углем это такой материал, ну, из натурального угля. И вот чтобы образ такой был мужественный, драматический. И использовал некую такую каллиграфию, чтобы как бы дополнить общую композицию. Да, это одна из моих старых палитр, когда я начал только изучать технику масляной живописи, я сделал для себя палитру под старых мастеров. И вот долго
Здесь окаменевшие краски здесь того периода. Это 1974 год. Сделана она непрофессионально, так как это картон. Настоящий палитра делается из цельной доски. Вот. Но она как память радует меня. Ну, в Грозном вы ее нашли, да? Не, она в Хасавюрте была, да. Вот вкратце хочу рассказать про эту рубашку. Эту рубашку я, значит, сам по моим эскизам мне сшили. Это как бы интерпретированный чеченский бишмет, шют бет белкоч, как у нас раньше называлось, ну, интерпретации, более современная, модерн. В этой рубашке я был на защите своей дипломной картины «С родной земли». Это какой год? Это 89-90 год. Уже прошло больше 30 лет. Вы еще не шили таких рубашек? Нет, конечно. И вот спустя 30 лет это стало сегодня очень модно. Вот что значит, когда говорят, художники опережают эпоху, к примеру. И вот эта каллиграфия, в тот период очень сложно было найти хорошую каллиграфию, именно арабскую. И вот здесь, в частности, написано «Бисмилл», «Бисмиллахи рахмани рахим». Это все я вышивал собственноручно, так как я увлекался каллиграфией, и я ее где-то... Каллиграфией и вышивкой, которой занималась ваша мать всю жизнь, да? Тут все уже, все аккумулировалось у вас. И так как я в тот период Все таланты. начал очень сильно увлекаться японской культурой, и что-то от самурайских кимоно я взял элемент, то есть он как бы, как говорили самураи, черный цвет – это самый богатый цвет, так как он вбирает в себя все цвета. И вот продолжение этой каллиграфии, здесь вот, в частности изразцы, это старая техника, это керамика, разновидность керамики, обожженная глина, покрытая глазурью. Как мы знаем, на старых архитектурных, культовых архитектурных сооружениях часто можно увидеть такие изразцы. И в мусульманской культуре, и в европейской культуре. Здесь также написано «Бисмилл». Вы забываете сказать, что это тоже ваша работа. Да, это тоже моя работа. Когда я учился в институте, у нас был доступ к муфельным печам для обжига. У нас специально проходили даже курсы, изучали мы этот материал. И вот здесь вот как раз элемент такой орнамента, который я позже где-то использовал, напоминающий орнамент на нашем гербе. Это интерпретированный чеченский орнамент. Я очень серьезно когда-то изучал орнаменты. В частности, в 1981 году в Лейпциге проходила международная ярмарка, и там был предоставлен для Чечен-Ингушетии специальный зал, где были выставлены произведения искусства наших мастеров. И там были выставлены 2 ковра, ворсовые ковры, сделанные по моим эскизам. Эскизы у меня тоже сохранились. И эти ковры получили золотые медали. Это была знаменитая Лейпцигская ярмарка 1981 года. Это первый мой этюд, наверное, который я написал в Ленинграде. Это всем знаменитая Петропавловская крепость, узнаваемый мотив, это линии горизонта. Это мой первый этюд, который я выполнил в Ленинграде, до поступления еще в Академию художеств. Вот сейчас детские этюды.
Это работа, посвященная вот дружбе Льва Толстого с чеченским абреком или воином Садом Сербиевым. Они действительно были близкими друзьями. Это исторический факт. Значит, работая над этой композицией, я специально выходил на связь с музеем Льва Толстого, чтобы достоверно изобразить костюм. Потому что исторический жанр все-таки требует конкретики, и ошибки как бы не допускаются, потому что любой историк может, посмотрев, сделать замечание. И сама вот шашка, которую он подарил, она хранится по сей день в музее, в оружейном музее города Москвы. Именно шашка подарена Садом Сербиевым. Все это проходило, это мероприятие, где-то на Тереке, и поэтому на втором плане мы видим Терский хребет, и рядом татарник, как Лев Толстой описывал в своем Хаджи Мурате. Мы переехали колесом, он был сломлен, но он все же возрождается, встает вот про этот татарник, про этот куст. В общем, в целом вот такая композиция. Была у меня также композиция Зелимхан и Шаляпин, она в эскизах сохранились. Также Зелимхан и Пушкин. Нет, это надо, то есть я перепутал, да, это Пушкин и Тайми Бейболт встреча. Вот. Они тоже встречались? Да, да, есть такая, пока исторический данный, именно Тайми Бейболт с Пушкиным, да. У вас картина была, да? Да, у меня эскизы, они сохранились. И тут, и с Шаляпиным, и с Тайми Бейболтом. Это было такое. Насколько это, ну, некоторые историки говорят, ну, там с Шаляпиным это как бы оспаривают, но, по крайней мере, письмо Шаляпина сохранилось, оно где-то в Париже. Я, по крайней мере, читал это, если это не фейк, это я читал давно, лет 30 назад, больше даже 30 лет. Что они встречались? Да, что они встречались, да. Именно в Дарьяльском ущелье, когда Зелимхан поджидал какого-то крупного военачальника, но на фаэтоне ехал барин в дорогой шубе, и, естественно, приняли его за генерала, задержали его там. Ну, такая долгая история. Я не так красиво расскажу, как знающие люди. Там действительно очень много красивого и драматического в этой встрече. Султан, вот у вас вся семья творческая, да? У вас брат художник. Я так поняла, и дети, да, занимаются творчеством. Расскажите вот о своей семье. И где они сейчас? Да, действительно, вот, видимо, это передалось. И моя мать, она занималась вышивками. Она делала удивительно красивые орнаментальные вышивки. У меня сохранился также ковер моей бабушки. Она ткала ворсовые ковры. Я ее отреставрировал, этот ковер. Часть ковра я увез в Европу, часть ковра, здесь это большой ковер, но пришлось как бы разделить. Вот. Он здесь находится, в этом доме? Да, он здесь, да. Ее развернуть надо, да, он законсервированный. Отдельно мы можем репортаж сделать, когда ее расконсервируют. Вот. И вот, значит, действительно, вот у нас в доме все рисовали в детстве, очень увлеченно, буквально все. И в частности, мои дети, они также, вот, старшая дочь Мадина, она закончила Антверпенский университет, факультет бинар дизайн, то есть интерьеры. Мансур, сын, он также закончил этот университет, факультет архитектор-дизайнер. Марха также закончила этот университет, факультет реставрации живописи. Она сейчас работает в крупном музее в Антверпене. Непосредственно работала даже с полотнами Рубенса, ее допустили. Вот. Милана, третья, она также сейчас учится на третьем курсе в этом же университете, на факультете интерьер-дизайнер. И Дини, младший. Да, Мурат, Шубат, Замир увлекается, пишет. Также Этик, третий брат, он также
Но он больше занимается оформлением машин, но тоже так же художник, скажем. Тоже Да, творческий. да, подход, творческий, да, буквально все, да. Вот у каждого человека творческого есть своя монументальная работа. Там. У актера какая-то роль, да? У художника должна быть картина какая-то монументальная. Она вами написана еще? Или вы планируете? Думаю, что еще не написано. Я планирую, конечно. Мечтать – это свойство не только художников, ну, художники также мечтают. И я думаю, что я когда-нибудь напишу огромное монументальное полотно, историческое, оно, конечно, будет связано. Но любая историческая тема, она напрямую связана с новейшей историей, как правило. То есть это как бы про судьбу нашего народа, что-то такое. Мечтаю, конечно. И думаю, иногда эскизы даже делаю. Вот про историю этой картины расскажите вот, за вами. Эту работу я написал в 1975 году, мне было 15 лет. Называлась она «Набег», как бы. То есть это как бы я попробовал написать портрет Абрека Зелимхана. На тот период не было, как известно, фотографий, как сегодня в интернете мы можем в открытом доступе найти. И вот мое представление, вот так я и представлял Абрека Зелимхана в 15-летнем возрасте. Точно так же на тот период я сделал трафаретку и напечатал на футболке образ Зелимхана и написал «Зелимха». И в этой футболке я ходил на физкультурные занятия по физкультуре в педагогическом училище в Избербаше. И как-то учитель спросил, а что значит «Зелимха»? Ну, он не знал, видимо, про Абрека Зелимхана. Я ему рассказал всю историю, которую я знаю. На тот момент знал. То есть, как бы этот образ тоже мне очень сильно Близок, да? да, близок. И эти трафаретки, они по сей день сохранились. Их можно как-нибудь напечатать, я вам покажу. То есть, в дальнейшем, если надо будет интересно. Они чудом сохранились. Вам попало за эту картину, я знаю. Да, впервые эту работу я в 1976 году хотел выставить в городе Хасавюрте. У нас был кинотеатр, он называется «Дагестан». Сейчас-то он не функционирует, но на тот период он был такой. И там был холл, холл, то есть это, который часто использовали художники как выставочный зал. А галереи, естественно, в Хасавюрте по сей день нет выставочных. И вот я и выставил эту работу, и с горкома комсомола быстро пришли и заставили убрать работу, и меня поругали. Как бы, то есть нельзя такие вещи. А вообще ругали как? Ну, замечания, то есть, Какое было замечание? Что нельзя таких людей рисовать? да, Или мертвых нельзя в чем были рисовать. претензии вообще, Да, то есть интересно? вообще вот эта тема, ну, вообще эта тема вот, противостояния, скажем, горцев, Нежелательно. империи, возможно, да, вот оно как бы не приветствовалось на тот период.